Так, короче, из-за одного гидрокомпенсатора, который плохо работал, у меня сточились рокера. Вот они, гидрокомпенсаторы такие. Рокера. Вот получается стаканчик. В нем там, так сейчас скажу, возле отверстия, ну, можем видеть вот шлам. Там в конце, возле этого отверстия, где-то пальцем шевелю сейчас в перчатках. Там шлам у него. Черное отложение отличается. Возле самого отверстия прям. Ну, это масло, угар. Не так хорошо. Часто меняли масло. Вот тут даже на краю на стенках тоже виден он шлам. Вот он. Чаще нужно менять масло, чтобы такого угара не было. Получается, отверстие забивается вот в эти стаканчики, откуда масло идет, и начинает. Вот, пожалуйста, поюзанный рокер. Вот у него ступеньки заметны, на свете переливается. Вот тут тоже заметны ступеньки неровности. Вот здесь вот тоже ступенька такая ж явно выделенная. Вот это новый, как выглядит. Тоже изношенный. Вот они все по-разному изношены. И самый поюзанный, вот он. Вот такие у него тут износ. Вот вершинка, а это низ ее просто стерла. Так вот рядом с новым поставлю. Вот оно, как выглядит новый и стертый. Да, бля. Вот. И старый. Тут у него глубина выработки где-то в районе вот 5 миллиметров. Ну, это, что она же выпуклая. Блин. Вот же она, выпуклая часть. В общем, так вот, один сильно изношен, и из-за него все остальные пострадали. Ну и понятное дело, из-за одной вот этой штуки у меня, получается, на распредвале и кулачок тоже сожрало до хренища. И остальные кулачки повреждены. В общем, так вот, менял и рокера, и распредвал. В общем, и гидрики тоже менял новые. Даже вот новые запчасти. Ну, слесарь не устраивают. Хотя это заводская, не какая-то там завод, а именно прям завод Лада, короче.